История лейтенанта Томпсона. Запись 1. Крушение. Ой. Кто меня кусает? Так, еще раз. История лейтенанта Томпсона. Запись 1. Крушение. 15 апреля 1944 год. Меня зовут лейтенант Джек Томпсон. Я американский летчик-истребитель. Сегодня во время миссии в Японию сильный шторм рассеял наш флот. Я немного отклонился от курса, надеясь найти более безопасный путь. Но в итоге разбился на этом не нанесенном на карту острове. Как ни странно, я чувствую странное облегчение. Война уже забрала моего брата, а мой дед погиб в Великой войне. Я не мог вынести мысли о том, что моя беременная невеста Мэри О'Коннор тоже потеряет меня. Так, сейчас я звуки убавлю. Голод постоянно меня мучает. Я ем некоторые из растущих поблизости растений, надеясь, что они не ядовиты, пока я не заболел, но неопределенность всегда присутствует. Этот остров в каком-то смысле мое спасение, шанс избежать кровопролития и жить. Я мечтаю о дне, когда снова увижу свою семью, благодарный за эту неожиданную передышку. Каждый день это испытание, но и подарок. Слушаешь? Угу. А что за подарок? Запись 2. Начальная надежда. 20 апреля. Прошло 5 дней с момента крушения. Мне удалось развести сигнальный костер, и я молюсь, чтобы мои товарищи его увидели. Странно, но я почти рад, что избежал фронта. Выживание здесь, вдали от ужасов войны, кажется странным благословением. Я думаю о своей любимой невесте Мэри и нашем будущем ребенке, который, я надеюсь, станет девочкой по имени Элизабет. Мысли о них наполняют меня радостью и дают силы продолжать путь. Голод постоянно меня мучает. Я ем некоторые из растущих поблизости растений, пока я не заболел, но неопределенность всегда присутствует. Этот остров в каком-то смысле мое спасение, шанс избежать кровопролития и жить. Заметка 3. Вина выжившего. 1 июня 1944 год. Изоляция начинает меня сильно угнетать. Меня не покидает чувство вины за то, что я прячусь здесь, чтобы спасти свою жизнь, пока мои товарищи-солдаты сталкиваются с ужасами войны. Они настоящие храбрецы, сражающиеся на передовой, а я оказался на этом острове. Мой отец так и не оправился от потери своего отца в Великой войне. Я поклялся быть другим. Именно это я говорил себе, чтобы оправдать отклонение от нашего курса во время шторма. Но вот я здесь, чувствую себя трусом. Мой брат погиб с честью в бою, а я просто застрял, ожидая спасения, которое может никогда и не прийти. Чем больше я об этом думаю, тем больше понимаю, что смерть в бою, возможно, была бы более почетным путем. Это жалкое существование, поиски еды и борьба с собственным разумом кажется жалкой заменой храбрости и самопожертвования, которые проявляют мои товарищи. Кажется, что судьба или кто-то другой наказывает меня за то, что я оставил свой долг. Война разлучает семьи, и я хотел уберечь свою от этой боли. Но я теперь боюсь, что они могут больше никогда меня не увидеть, и чувство вины за то, что я выжил, когда так много храбрых душ продолжают сражаться, преследует меня каждый день. Запись 4. Воспоминания и мечты. 10 июля 1944 год. Бруклин кажется уже давно минувшим. Я часто ловлю себя на том, что плыву по течению воспоминаний, вспоминая ту яркую жизнь, что была у меня когда-то. Я почти слышу, как трещит бита, когда Джонни Романо выбивает еще один хоум-ран на стадионе Янки, и толпа взрывается ликующими криками. Запах свежих крендельков от уличных торговцев, смешанный с неповторимым ароматом города. Это то, чего я жду каждый день. То было более простое время,
полная жизни и надежд. Я думаю о своих друзьях из старого района. Мы с Томми играли в стикбол на улицах до самого заката. Салли с ее золотистыми волосами и звонким смехом, которой я тайно восхищался в школе. Интересно, где они сейчас? В безопасности ли они? Думают ли они тоже о тех беззаботных днях? Я мечтаю о будущем мире без войны, где царят мир и прогресс. Может быть, когда-нибудь у нас появятся летающие машины или колонии на Луне. Это дикая мысль, но она вселяет в меня надежду. Я представляю себя в том будущем, гуляющем с Мэри и нашей дочерью Элизабет, восхищающимися чудесами мирного мира. Эти мечты сохраняют мой рассудок, дают мне то, за что можно держаться. Каждая ночь здесь – это борьба с одиночеством. Изоляция гложет меня, медленно подтачивая мой дух. Иногда я слышу шепот в темноте, шелест ветра в деревьях, а может это просто мой разум играет со мной злую шутку. Звезды над головой напоминают мне, как огромен мир, и все же я здесь, запертый на этом крошечном острове. Ночь – самое трудное время. Я лежу без сна, уставившись в небо, пытаясь заглушить сомнения и страхи. Я думаю о своем отце, суровом, но любящем человеке, который так и не оправился после потери своего отца в Великой войне. Он всегда говорил мне быть храбрым, стоять прямо. Интересно, что бы он подумал обо мне сейчас? Увидел бы он труса, прячущегося от мира, или сына, пытающегося выжить вопреки всем трудностям. Запись 5. Стихотворение для моей дочери. 5 августа, 44 год. Я написал стихотворение для своей дочери Элизабет и для Мэри. Элизабет уже должна была родиться, и у меня разрывается сердце от мысли, что я могу никогда ее не увидеть. Это стихотворение – мой способ извиниться за повторение грехов моего деда и за то, что я не был рядом с ним. Моя дорогая Элизабет, хотя я, возможно, никогда тебя не увижу, знай, что твой отец любит тебя бесконечно. Мое сердце разбивается от мыслей о моментах, которые мы никогда не разделим, о твоих первых шагах, твоих первых словах. Меня там не будет. Я мечтаю о твоем смехе, о твоих крошечных руках в моих, но судьба поместила меня в эти жестокие оковы. Я боролся за выживание, чтобы однажды крепко обнять тебя, но я боюсь, что моя борьба никогда не увидит свет. Может не увидеть свет. Мэри, любовь моя, пожалуйста, будь сильной и смелой. Скажи Элизабет, что она спасла сердце своего отца. Хотя я сожалею, что оставил борьбу позади. Моя глубочайшая печаль быть в заточении. Я сожалею, что оставил борьбу. Но моя печаль глубже от осознания, что я, возможно, никогда больше их не увижу. Вина гложет меня ежедневно. Но моя любовь к ним – это то, что заставляет меня двигаться вперед. Я надеюсь, что однажды они поймут и простят меня. Запись 6. Паранойя. 20 октября. Я полностью потерял чувство времени. Дни сливаются в тумане страха и замешательства. Паранойя глубоко вцепилась в меня. Вещи, которые я точно помню, как аккуратно положил, исчезают и появляются в самых странных местах. Ночью остров шепчет мне. Голоса, приносимые ветром, звучат почти человеческими. Зловоние моего немытого тела постоянно напоминает, как долго я здесь нахожусь. Я не принимал нормальный душ месяцами. Грязь и пот... что, море есть? Чего же он в море не искупается? Не знаю. Ну, он хочет нормальный душ. Грязь и пот прилипают к моей коже, и я не могу от этого избавиться. Я видел ягуаров, бродящих по острову, существ, которых здесь быть не должно. С каждым днем я сомневаюсь в своем рассудке. Этот остров не такой, каким я его ожидал. Он превращает меня в того, кого я едва узнаю. Охота за едой стала утомительным, почти бесплодным занятием. Я трачу часы, пытаясь поймать рыбу, но лагуна мало дает. Поиск съедобных растений кажется азартной игрой, а голод постоянно гложет меня. С каждым днем я становлюсь все более отчаянным. Скудная пища почти не помогает утолить голод. Ночи – самое худшее. Холод проникает в мои кости, а мое импровизированное укрытие почти не защищает от непогоды. Я дрожу долгими часами, не в силах уснуть. Каждый шорох в кустах, каждый хруст ветки кажется угрозой.
Остров наполнен звуками, которые изводят мои нервы. Я постоянно начеку. Сердце колотится от малейшего звука. Этот остров, когда-то бывший моим убежищем, стал моей тюрьмой и ломает меня кусочек за кусочком. Мой разум распутывается, и я боюсь, что проигрываю битву с собственным безумием. Изоляция, голод, страх – все это изматывает меня. Как долго еще я смогу выносить этот ад? Запись 7. Война и артефакты. Дата неизвестна. Интересно, закончилась ли война? Сколько мне сейчас лет? Дни сливаются в один долгий кошмар, и я потерял счет времени. Я нашел странные артефакты. Обломки керамики, старые инструменты, наскальные рисунки, которые указывают на то, что другие были здесь задолго до меня. Их спасли или их постигла та же участь, которой я боюсь? Я пытался плыть на самодельных плотах, надеясь сбежать с этого проклятого острова. Но они хлипкие, едва держатся достаточно долго, чтобы достичь соседних островов, не говоря уже о том, чтобы пересечь обширный Тихий океан. Каждая неудачная попытка истощает мою надежду, оставляя чувство еще большей ловушки. Мне становится все хуже, и воля к жизни угасает с каждым днем. Голод, одиночество, постоянный страх – все это изматывает меня. Я даже начал сжигать некоторые найденные артефакты для тепла, испытывая странную вину за уничтожение этих следов других потерянных душ. Остров – моя тюрьма, и боюсь, он станет и моей могилой. Я начал задумываться, не лучше ли покончить со всем этим, найти выход из этого невыносимого страдания. Но даже в самые темные моменты я думаю о Мэри и Элизабет. Я не выношу мысли о том, что они не узнают, что со мной случилось. Куда бы я ни посмотрел, везде вижу напоминания о тех, кто был здесь до меня. Были ли они так же отчаянны, как я сейчас? Нашли ли они способ покинуть этот остров или поддались тому же отчаянию, которое поглощает меня? Наскальные рисунки, разбросанные инструменты, все они рассказывают историю выживания и отчаяния. Этот остров, когда-то бывший моим убежищем, стал адской ловушкой. Боюсь, я проигрываю битву с собственным разумом. Мысли о побеге, о встрече с семьей – единственное, что не дает мне сдаться полностью. Но как долго я еще смогу держаться? Сколько еще я смогу вынести, прежде чем сломаюсь окончательно? Запись 8. Последние желания. Дата неизвестна. Я полностью потерял счет времени. Дни, месяцы и годы слились в бесконечную дымку. Если кто-нибудь найдет эти записи, пожалуйста, верните мои вещи Мэри О'Коннор и моей дочери Элизабет в Бруклин. Скажите им, что я любил их всем сердцем, и что мне очень жаль за все. Мое последнее желание, чтобы моя история дошла до них, даже если я сам никогда этого не сделаю. Я надеюсь, что они обретут мир и счастье, даже если я не смогу. В своем отчаянии я спрятал свои вещи по всему острову. Я знаю, что это лицемерно после сожжения 2 артефактов для топлива, но я в отчаянии. Эти предметы дороги мне, и я надеюсь, что к ним отнесутся с той заботой, которую я не смог проявить. Среди них вы найдете мой медальон, подписанную бейсбольную карточку Джонни Романо и копию письма моей дочери Элизабет. О, это мы не нашли. А мы что нашли с тобой? Карточку и медальон? Карточку и медальон. А копию письма? Нет, мы не нашли. Мэри, любовь моя, и Элизабет, дочка, я надеюсь, вы найдете радость в этом жестоком мире. Хотя меня, возможно, и не будет, моя любовь останется в ваших сердцах. Сквозь радость и боль. Мэри, любовь моя, и Элизабет, я надеюсь, что вы найдете радость в этом жестоком мире. Хотя меня, возможно, и не будет, моя любовь останется в ваших сердцах, сквозь радость и боли. Это моя последняя просьба, мое окончательное завещание. Пусть моя история послужит напоминанием об ужасах войны и цене выживания. Я надеюсь, это принесет некоторое успокоение моей любимой Мэри и маленькой Элизабет. Помните меня не за мои неудачи, а за мою любовь и мою отчаянную надежду снова увидеть вас. Медальон лейтенанта Томпсона. Внутри находится фотография женщины какой-то. Редкая коллекционная карточка с лейтенантом Джей Томпсоном в его дебютном сезоне. Я нашел этот предмет.
Мне нужно сбежать. Я должен сохранить эти предметы. Мне нужно найти способ сбежать и взять их с собой, чтобы исполнить последнее желание лейтенанта Томпсона. Но цепочка заданий выполнена только на 90%. Ну вот, мы письмо, видишь, не нашли одно.